Как было много тех героев, чьи неизвестные имена навеки их взял с собой в свой край неведомый война. Они сражались беззаветно, патрон последний берегли. Их имена приносят ветром, печальным ветром той войны. Порой слышно на поле боя, через десятки мирных лет: прикрой меня, прикрой, Коля! И вспыхнет вдруг ракеты свет, а Коля в этом тихом поле лежит и не станет никогда. Лишь горький ветер нам порою напомнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той войны, но это все-таки не значит, что позабыли Колю мы.